Я родилась в Житомире, это было еще советское время. Отец работал на заводе, мама сначала работала портнихой, потом в торговле. Старалась мне дать все, что она могла дать. И покормить, и одеть. Любили меня. Очень много времени, выходные дни, каникулы я проводила у бабушки в селе, поэтому знакома и сельской работой, и сельской жизнью. Мои бабушки с дедушкой и мама, они очень много трудились на огородах. Рано начала помогать. У них дома всегда были иконы, всегда какое-то благоковейное отношение к Богу, и всегда на Рождество и на Пасху собиралась вся семья. Я всегда была уверена в его существовании. Однажды, приехав на соревнования в Житомир, я впервые прохаживался по городу. И вот я увидел девушку, и у меня появилась такая мысль, наверное, она будет моей женой. Такая красивая. Когда я ее впервые увидел, я внутри такое почувствовал, это трудно описать. Любовь с первого взгляда, ну, в этот Трудно поверить, многие психологи говорят, что это невозможно. Когда я ее потерял из виду в толпе, я понял, что действительно может быть это и невозможно. Как найти потом эту женщину? Через несколько часов я приехал на конноспортивную спортивную школу. Каково было мое удивление, что я вновь там увидел эту девушку. Он узнал, что ее звать Ирина. Вона це знайомство не сприйняла ніяк. У нас не було діалогу, воно десь внутрі тільки у мене було. На той час Павло Шипко вже був членом збірної Житомирської області з кінного спорту. Молодим і перспективним. Займатися цим він почав ще з 11 років і досяг значних успіхів. Попереду його чекали нові вершини. У його житті були тільки коні та спорт. Він ставив перед собою високу планку. Але десь глибоко в душі його зігрівав образ тієї дівчини. Вона також займалася конним спортом, вона вчилася в сільському академії, і після заняття приходила туди, підрабатувала там і їздила верхом на лошадях. Вона не була професіональною спортсменкою, але поражав її безстрашний ентузіазм, вона дуже також любила. лошадей. Яке співпадіння їхні шляхи стали перетинатися. То на киноспортивных сборах, то на соревнованиях. А годом Павлу довелось переехать для занятий кинным спортом до Житомира. Он приехал в нашу куноспортивную школу, уже такой перспективный, уже, можно сказать, спортсмен, который на всех сможет смотреть свысока. Интересный показался парень. Мы познакомились как по работе, общались друг с другом. Иногда он меня просил чем-то помочь. Я была рабочим по тренингу лошадей. Это... В мои обязанности входила верховая езда, тренировка лошади. Иногда он меня просил его лошадьми заняться. Он готовил лошадей на соревнования. В душе он мне нравился, но я никак это не высказывала, и он тоже со своей стороны. Их незнаемство тривало пять лет, а долю вырешил выпадок. Когда Павло отримав тяжку травму, что, казалось б, навсегда обірвала его спортивную карьеру и загружала инвалидностью, Ирина опинилася поряд. Меня положили в больницу, в травматологию, и друзья меня не очень-то посещали. Они пришли, предложили мне выпивку, я отказался. Но а Ирочка приходила и сидела возле меня. Когда мне нужно было выписываться из больницы, я понял, что этот человек для меня много сделал за это время, что я находился в больнице, что я для нее что-то значу, если она постоянно рядом со мной. Ну и что-то внутри мне подсказывало, что потерять такого человека нельзя. Я понял, что я ее люблю и предложил ей выйти замуж. Помню, мне первые позвонили, что он находится в больнице, его привезли. Я быстренько собралась и полетела туда. У него была серьезная травма, у него было сотрясение головного мозга, и он уже ну, практически мог умереть. Он был при смерти. Я была все время возле него. Были переживания. Было страшно его потерять. Ее турботлива поддержка помогла по попри все невтешные прогнозы лекарей, снова сісти на коня и достигать новых перемог. Теперь на смагания вы они ездили разом. Ирина и тут была помечницей На соревнованиях по конному спорту, еще нужна такая такой человек как коновод. Это человек, который ухаживает за лошадьми, принимает лошадь у спортсмена, у спортсмена и так дальше. Но я ездила тоже в этом качестве на соревнования и помогала им. Лошади мне нравились с детства. Мой прадед и дед они работали с лошадьми, один конюхом. Другой развозил корма на ферме, и всегда, как только у меня была возможность, я просилась поехать с ним. Я, как только была возможность, я садилась верхом на лошадь. Потом в 15 лет э, пошла заниматься в конноспортивную школу, начала обучаться верховой езде. Это была моя мечта. Кар'єра Павла стрімко зростала. Його запросили до збірної країни з кінного спорту. Він став одним з найперспективніших спортсменів. Йому пророкували титул чемпіона Європи. Настав час підписання контракту зі збірною на наступний рік. Команда готувалася їхати на чемпіонат світу в Італію. Павло підписувати контракт відмовився. У його житті змінилися цінності та пріоритети. Він повірив у Бога. І вирішив жити за його принципами. Брати участь у змаганнях в суботу означало порушувати Божий закон. На це Павло піти не міг. Зі збірної України його звільнили. В один момент він втратив все, улюблену роботу, славу, гроші. Прекрасні чемпіонські перспективи змінилися на повну невідомість. Сім'я залишилася без засобів для існування. очень тяжело мне было принять решение оставить большой спорт. В моем сердце проходила очень серьезная борьба. Или мне служить Богу, или мне жить, как просто живут люди в этом мире, достигать каких-то побед, успехов, быть материально обеспеченным. Павло принял твердое решение быть с Богом коллеги и друзья его не зрозуміли. Когда я только уверовал во Христа, тренер заметил, что я стал еще более успешным в спорте. Я помню, как он многим хвалился, что, возможно, это будущий чемпион Европы. Он рассказывал, смотрите, как вера помогла ему быть более целеустремленным, мобилизированным. Я стал действительно много посвящать спорту. Но когда я принял решение, что я не буду выступать на соревнованиях по субботам, Тренер мені сказав, ти попав в секту, ти ну, глубоко заблуждаєшся. Думаю, що моїх друзів зі спорту думають, щойшло з моєю головою і мене закодировали, або замбірували. Або Але рішення Павла було цілком зваженим і усвідомленим. Незважаючи на те, що новий директор кіноспортивного клубу Динамо йому заявив, Павел Шипко. Мне сказали, что ты прекрасный как человек и спортсмен, но, ну, говорит, этого в карман не положишь. Выбирай, или ты выступаешь по субботам, или забирай своего коня и едь куда ты пожелаешь. Это была проблема. Дело в том, что конь, на котором я выступал, Донбай, он был моим собственным. Забрать его в квартиру я никак не мог. Тогда он говорит: можешь содержать у нас 70 долларов аренды и 30 долларов за корма. В общем, с тебя 100 долларов в месяц и пусть конь стоит. Но мне нужно было обеспечить семью в то время у нас. Росла дочка Настенька, и нужно было платить за квартиру, а еще коня содержать было просто невозможно. Я сказал, что дайте мне хотя бы месяц сроку. Но месяц прошел быстро, и я ничего не нашел, куда я могу уехать со своим конем. Я попросил еще месяц, через месяц еще было у меня разочарование. И так продолжалось около 5-6 месяцев. Семья опинилася у великій скруті. Але вірна помічниця Павла і його дружина Ірина жодного разу не докорила Павлові. Навпаки, заспокоювала його. Я довіряла Богу. Я розуміла, що Бог нас не залишить без хліба і як-то таких переживань, що ми залишилися без серед до існустванню не було. Бог нам давав средства. У нас були опыты уже з Богом до этого і фінансової сфери в тому числі. когда мы видели когда мы отдаем пожертвование буквально на следующий день бог возвращает в 30-60 и 100 крат эти деньги. Я помню как мы молились о том чтобы господь что-то сделал в нашей жизни мы очень просили бога чтобы он как-то помог нам выйти из такой вот тупиковой ситуации когда я уже не могу заниматься профессионально конным спортом содержать коня, содержать семью, Ситуация была просто безвыходная, и я, я помню однажды директор подошел ко мне и говорит, что Павел, в конце концов, ну это уже как бы нагло со свой, с твоей стороны, тебе нужно э, вносить какие-то средства за содержание твоего коня. Э, ну ты должен принять какое-то решение. Бери своего коня и куда-нибудь уезжай. И я попросил его, пожалуйста, ну хотя бы еще один месяц дайте сроку, чтобы что-то изменилось. Мы начали молиться вдвойне. И тут в кинно-спортивный клуб «Динамо» завитала группа бизнесменов. И вот они обратились к директору, к тренерам, говорят, нам нужен человек, который бы не пил, не курил, имел высшее образование, связанное с конным спортом был хорошим специалистом, он нам нужен для того, чтобы быть управляющим на небольшом развивающемся конном заводе. Помню, как вся эта делегация подошли ко мне, тогда тренер говорит, это тот человек, кто вам нужен. У него есть некоторые свои моменты, которые могут вам не понравиться, но пусть он вам об этом расскажет. Ну, я сказал, что я христианин, я соблюдаю субботу, я действительно не пью, не курю, стараюсь быть честным, имею высшее образование. Что касается опыта с лошадьми, он был достаточным. И вот единственное, что я сказал, что я сам не согласен быть управляющим на вашем конзаводе. Я подумал внутри, что, ну, наверное, у меня не получится быть верным Богу, соблюдать субботу, потому что это связано с управленческой деятельностью. Они мне говорят, ну подумай. Я сказал, хорошо, подумаю. Но, но сказали, только пожалуйста, не говори э, директору, который у нас сейчас есть, нашему управляющему, не говори об этом. Он э, запил немножко, мы его хотим сместить, а тебя поставить на его место. Та вже наступного дня у кінно спортивному клубі з'явився і сам керуючий тим кінним заводом. Виявляється, він знав Павла и подошел до него. В те времена в конном спорте меня все знали. И он говорит, Павел, мне ты очень нравишься как спортсмен, как человек. Я хотел бы тебе предложить работу, пойти управляющим на конзавод вместо меня. Я спиваюсь, у меня умерла жена от рака. Я хочу уйти в монастырь, а я хотел бы, чтобы ты был на моем месте. Единственное, о чем тебя попрошу, не говори пока никому, чтобы не знало мое начальство. Я их подготовлю, и тебя поставят на это место. Ну вот тогда я понял, что это знак от Бога. А уже через несколько недель Павло с семьей облаштовались в Житомирской области на хуторе Брид. Прекрасный, шикарный двухэтажный дом, новый, в котором еще никто не жил, он был только построен для нас. Внутри с импортной мебелью, деревом, служебная машина, хорошая зарплата меня как управляющего на конзаводе. У нашего непосредственного начальника на фирме были свои вертолеты. В общем, это была довольно состоятельная фирма, которая содержала этот конзавод. Ну, а я как управляющий уже набирал штат. Моя, су... моя супруга была за техником. Ну, она имела, в самом деле, за техническое образование. Ну и финансово мы стали жить стабильно. Конь мой стал кушать сколько ему угодно. Павло Сумлинно керував кинным заводом, был добрым управителем. Його поважало і вище керівництво, і підлеглі. Справи на підприємстві йшли успішно. Здавалося, життя знову потекло молоком і медом. С детства мне всегда казалось, что жизнь очень длинна, у меня все впереди, я все успею сделать. Сейчас я начинаю переживать за то, что земная жизнь имеет свои сроки и ограничения, и порой бывает хочется сделать так много, но я понимаю, что невозможно. Павло часто вспоминает день, когда он принимал хрещение. Я видел... Художественный фильм Иисус по Евангелию от Луки. Я видел, как после крещения на Иисуса сошел голубь с неба. Но когда я вышел из воды, голубя на мне не было. Я думаю, что-то не то, ведь должен голуб сойти. Но на следующий день я приехал на тренировку. Обычно тренировка начиналась в 7.45 утра. И в 11 утра одна девушка, спортсменка, говорит: Павел, ты до сих пор еще не приступил к тренировке. Дело в том, что до 11 утра всем рассказывал об Иисусе. Она говорит, хватит проповедовать, приступай к тренировке. Позже, когда прошли годы, я понял, что голубь то в самом деле сошел. Он был только невидим. В моей жизни все изменилось. Так же, как я любил ездить на лошадях, теперь мне стало нравиться людям рассказывать о Христе. Я это делал постоянно, всем и везде. Любив коней і свою роботу, та понад усе він полюбив Бога. А тому з перших днів перебування на новому місці, він з Іриною почали знайомитися з односельцями. Ті до них спочатку уважно приглядалися, а потім все частіше почали заходити, щоб почути про Бога і почитати Боже Слово Біблію. У нас вдома дому організувалася мала група, впоследствия одна жінка і парень прийняли крещення. Людей, які цікавилися Словом Божим, ставало все більше і більше. Іноді в домі не було де яблуку впасти. Життя родини знову протікало у повному достатку. На цей період, це було близько двох років, коли ми переїхали на хутор-брод. Конзавод спокійний, затішка яка-то. Ми могли займатися любимим справою. Робота через дорогу, ліс рядом. У суботу ми разом збиралися з друзями також. Там, с нескольких окружающих сел. Изучали Библию вместе. Мне очень хочется, чтобы люди, независимо от того, как они верят, не могли объединяться. Я верю, что единственным объединением есть вера во Христа. Вера, которая основана на Библии. Библия нам дана для того, чтобы мы были едины в вере. И единство, оно заключено во Христе. Это нелицемерная любовь к Богу, которая перерастает в любовь к людям. Я всегда говорю, что мое отношение к окружающим говорит о том, в какого Бога я верю. Та любовь, которая изливается на меня от Бога, она должна перерасти в любовь к людям, которые окружают меня. Просто верить в Бога, я считаю, что просто верить, что Он есть, мало. Люди помечали ту любовь и чирист у Павлови и Рени и приходили до них. Павло не раз згадував, як він сам пізнавав Бога. Про нього він багато чув від Ірини. Дружина вже кілька років ходила до церкви і читала Біблію. На той час Павло Біблії не читав однажды я. После тренировки приехал домой пообедать. Дома у нас оказался молодой пастор. Я помню после беседы с ним, и он мне спрашивает, Павел, ну, мы так с вами хорошо поговорили, я вас приглашаю в гости в Царство Небесное на чай. Лет так на 500. И я думаю, ну, наверное, странноватый какой-то человек. Какое Царство Небесное, какой чай на 500 лет. А он заметил мою растерянность и говорит а ты что, о втором пришествии ничего не знаешь? Веришь в Бога вообще? Я говорю, ну конечно, я верующий. Я считал себя верующим, гордился этим. У меня был крестик, который я сам лично посвятил во Владимирском соборе. Он говорит, ты Библию читаешь? Ты слышал о втором пришествии Христа? Я ему не ответил на этот вопрос, но внутри себя я подумал, а я то ничего не знаю ни о Библии, ни о втором пришествии Христа, а вдруг это правда, а вдруг к этому нужно готовиться, а я-то и не готов к этому событию. Его слова запомнились на всю мою жизнь. Я думаю, что они внутри меня произвели какую-то работу. Я понял, что нужно брать в руки Библию и узнать об Иисусе. Мне надо знать, придет он второй раз или не придет. Библию я начал читать после того, как принял крещение. Эта книга открыла Павлу очи. Он увидел, каким есть І яке життя він приготував людям, тим, які ввіряють себе йому. Тож Павло й розповідав про це всім. Йому подобалося проповідувати Слово Боже. Я пам'ятаю, як однажды приїхав обласний проповідник на домашню групу, повний дом людей був. Стоять, навіть стоять. неудобно было, сидячие места все были заняты. И в конце, после домашней группы, он подошел ко мне и говорит, Павел, ты знаешь, а ты никогда не думал над тем, что тебе уже нужно прекращать пасти лошадей, уже нужно пасти людей. Я ему ничего не ответил положительного, хотя в душе обрадовался. Я уже где-то внутри мечтал быть пастором. Но я подумал, а где уверенность, что это призыв от Бога? Если он меня попросит еще раз, значит это от Бога. Прошло несколько месяцев, приезжает он, говорит, Павел, уже есть люди, которые приняли крещение в результате вашего служения. Тебе нужно быть проповедником. И я говорю, я ж давно жду, когда вы мне скажете об этом. Я хочу, я согласен. Тогда это был неведомый для них шлях. тополо с дружиной доверяли Богу. Когда мой шеф узнал о том, что я хочу быть пастором, он был очень сильно разочарован. Я помню, что он мне предложил свой спортивный форт. Говорит, я могу тебе отдать эту машину, только оставайся, не уходи. Проте на цю пропозицію Павло не пристав. Майже розкішне життя управителя кінного заводу он изменил на скромную пасторскую зарплату. Скажу вам откровенно, что когда я получил первую пасторскую зарплату, я думал, как можно за нее выжить. Первых шесть месяцев у меня еще были сбережения немножечко от того, как я был управляющим на конзаводе. Я со страхом думал, когда наступит тот день, когда нужно будет жить только на одну пасторскую зарплату. Как мы сможем выжить? Было непросто. Но в то же самое время меня супруга всегда поддерживала. Когда мы были в Киеве, когда мы, я оставил спорт, у меня были очень большие искушения назад вернуться в спорт. Многие люди меня уговаривали. Но я помню, супруга всегда говорила: что любимый, если у нас будет буханка хлеба в доме, мы будем ее кушать. Будет полбуханки, будем кушать полбуханки. Будь верен Богу, поступай по совести. Не переживай, что семья не имеет достаточных материальных средств, будь верен Богу, Бог нас будет благословлять. Бог нас научил экономии, научил быть довольным тем, что мы имеем. И, в общем-то, мы поняли, что мы стали более счастливыми людьми. 17 лет своей жизни я посвятил конному спорту. Это время, которое я не могу сказать, что оно потеряно для моей жизни. Я очень счастлив, что я мог посвятить это время лошадям, я много для себя приобрел. Занимаясь конным спортом, я понял, что для того, чтобы побеждать, быть успешным, нужно прикладывать к этому серьезные усилия. И все мои мысли были сосредоточены на том, чтобы выступать на соревнованиях, достигать чего-то в жизни. Теперь же его думки я проповедую не потому, что мне нравится говорить слова. Люди, которые живут на нашей планете, многие живут без Христа, без надежды, не зная Бога. Когда они обретают Христа, я в этом нахожу радость. И я молюсь, чтобы Бог дал мне таких слов, чтобы открыть людям вот эту красоту Божьего характера и особенно величие Его надежды на бессмертие, которое предлагает нам Библия. Потому что верить в Бога только в этой жизни, надеяться на Него и потом умереть, это как-то нелепо. Полишивши кинный завод, родина Павла снова потрапила в скрутную ситуацию. Это было в 1999 году. И вот нас направили на первое наше служение, это город Радомашль. Но мы вновь столкнулись с проблемой, куда деть коня. У нас были козы, куры, коровы. Что-то мы распродали, что-то подарили. Помню, корову одну продали, одну подарили одной семье многодетной. Но коня кому-то подарить в селе, просто мы не имели даже морального права, потому что он бы неправильно использовался, да он и непригоден был для сельского труда. Мы молились о том, чтобы нашелся покупатель. Продать коня, конечно, было очень тяжело. Это было майже нереальным заданием. Потому что я уже перестал выступать на соревнованиях. Когда я выступал в Польше, за него предлагали очень большие деньги, но я не продал его. А сейчас уже мне никто ничего не предлагал. Ну вот, в один день позвонила одна молодая девушка и предложила небольшую сумму. Для спортивного титулованного коня это была не цена, але Павло был и тем грошам. Мы за эти деньги смогли купить автомобиль и также купили молитвенный дом для церкви адвентистов в городе Радомыши. Хотя это была очень заниженная Сумма ⁇ это стоимость этого коня. И сегодня прошли годы уже больше 14 лет. Наша семья совершает пасторское служение. Я очень люблю проповедовать. Проповедую в церкви, проповедую на улице, в магазине, в машине. Мне нравится людям рассказывать о Христе. Я у людей спрашиваю, верят ли они в Бога. Большинство говорят «да». Второй вопрос, который я задаю людям, верите ли вы в вечную жизнь. И, к сожалению, вижу, что многие люди не имеют такой веры. Мне часто очень задают вопрос, не чувствуешь ли ты, что ты много потерял, оставил в конный спорт. Хочу сказать, что я ничего не потерял. Я приобрел много новых друзей, радости, смысла жизни, надежду. Приобрел Господа как Христа, как Спасителя своего. Вы знаете, я верю, что в Царстве Небесном все будет не так, как на земле и уже никто не будет умирать, болеть. Лошади также будут жить вечно. Я смогу также там за ними поухаживать, смогу за ними наблюдать, может быть, смогу и поездить верхом на них. В любом случае, я верю, что это будет прекрасная, радостная, счастливая жизнь. И здесь, на земле, я уже имею очень много, что мне Господь дал. Господь дав ему те, чего прагне и шукает в жизни каждая людина. Але так протягом всего жизни и не знаходить те, що неможливо купити, навіть за дуже великі гроші. Про це у наступній частині фільму «Конкур».